Привет! Сегодня делаем обзор киндер-сюрпризов. Это киндер-сюрприз спорт, киндер-джой, киндер-сюрприз спорт и другие такие маленькие сюрпризы. Они участвовали в вчерашнем видео. Кликайте вот сюда, оно здесь будет. И в конце видео тоже можете посмотреть. Давайте посмотрим первое яйцо. И здесь у нас девочка из Гадкий я 2. Следующее. Здесь у нас попался такой мишка. Интересный мишка. Из юбилейной коллекции киндер-сюрпризов. Вот все персонажи. Здесь у нас попался мандарин. Из Лего Железный человек 3. Тут пистолет. Следующий. И тут у нас такая красивая собачка, которая крутит головой. Давайте теперь откроем маленький сюрприз тачки. Дрожжей сюрпризом. Что же у нас тут будет находиться? Здесь у нас находятся такие конфетки. Потом вот такая игрушка. И вот такая картинка. Вот такой у нас вертолет получился. И такая наклейка-переводилка. Можно на руку, на книжку наклеить. Следующее. У нас наклеечка. И еще одна девочка из Гадкий я 2. Следующее. У нас попался крутой киндер. Киндер на скейтборде. Киндер. У нас попалась такая маленькая машинка, мини-купер. Здесь руль такой, сиденье. Фары. Открываем киндер-сюрприз. Он так упал на губка Боба и поэтому развалился. Мятый, да. Открываем. И здесь у нас такой мячик. Мячик. Еще один мячик. Да, такая картинка. Такая картинка. Как дети играют с этими мячиками. Вот, собирать. Вот такой мячик. У нас уже целая коллекция мячей. Есть вот такой мяч. Вот такой мяч. Их очень много. Разных еще. Смотрим следующее. И здесь у нас железный человек. Такой лего-фигурка. Вот тут две рожицы тут такой. Вот его маска. Следующее. И здесь у нас попался киндер-боксер. Вот такой киндер-боксер. Следующее. У нас попались мишки. Два замечательных мишки. Это бурый мишка и белый мишка. Такие красивые. Такие мягкие. Ворсистые.
Следующий. И у нас здесь Барт Симпсон на своем скейтборде. Фигурка Барта из Лего. Ручки у него. Голова. Посмотрим маленькие тачки. Маленький наборчик, маленькое яйцо с тачками. Здесь у нас наклейка-переводилка. Финн Макмиссл. Потом это такие карты. И такой же вертолет, как у нас и был. Да, такого же цвета. Вот такой же вертолет. У него крутится винт тут. Колесики. Следующие. И здесь у нас белочки. Или белочка и бурундучок. Скорее всего, две белочки. Такие красивые белочки. Тоже из этой серии про животных. Хвостики. Следующие. И здесь у нас попался киндер-штангист. Вот такой киндер-штангист с штангой. Красивый. Следующее. Здесь у нас тоже из юбилейной серии такой слоник на такой машинке. Слоник. Вот все персонажи. Вот комикс. Следующее. И здесь у нас попался вот такой миньон такой. Вот такая картинка. И вот такой большой миньон. Из мультика «Гадкий я 2». Здесь у нас попались такие прикольные мелки. Это крабик и такой дракончик. Следующее. Здесь у нас попался ниндзя Фуд в ковбойской шляпе. Ковбойская шляпа, дубинка и гогон на лошадке скачет. Следующее. И у нас попался Микеланджело из черепашки-ниндзя. Это такая лего-фигурка. Такие нунчаки у него. Такая уникальная голова. Не как у всех лего фигурок. Потом у него сейчас идет панцирь такой. А под панцирем еще тут картинка с панцирем. Это панцирь красивее. Можно его и так использовать тоже. Такая как будто вообще. Здесь у нас попалась такая картинка и такой миньон. Он кого-то хочет кого-то ударить. Поза журавля. Смотрим следующее. У нас тут картинка Грю и еще один миньон. Он передает всем привет. Миньон. Следующее. У нас попался киндер-футболист. Это киндер-футболист такой. Интересно. Смотрим киндер-сюрприз спорт. Открываем. Это будет коллекционная фигурка, потому что киндер цвета такого оранжевого, не желтого, а оранжевого. Значит, там должна быть юбилейная фигурка. Так, и тут у нас, смотрите, из коллекции. Вот он. Еще один. Да, еще один штангист. Это
Что еще ты? Не знаю. Это же юбилейный сказал. Вот все персонажи. Мачка. Вот сам персонаж. Вот такая наклейка, можно ее вырезать. И здесь у нас попался баскетболист Киндер. С баскетбольным мячом. Тоже он говорит всем привет. У нас попался Абу из Симпсонов. Из Лего фигурки. Симпсонов. Фигурка. Вот. Вот он держит газировку. Такой. Вообще. И здесь у нас попугай. Такой красивый попугай. Мягкая штучка. Остались большие сюрпризы с очень крутыми игрушками. Мы достанем. Это такая машинка мандарина. Сейчас соберем. У нас машинка тут получилась с такими пушками. Такие ракеты. Он так ездит. Поворачивается. Тут вот так она может поворачиваться. Вот так стрелять может. У него пушки, может так стрелять. Потом сюда посадим. Посадим сюда мандарина. Вот он сидит. И здесь железный человек. Вот он такой. Следующее большое яйцо. Здесь у нас Крэнк с его космолетом. Давайте соберем. Такой Крэнк. Такой вот. Он воюет с черепашками-ниндзями. А где наша черепашка-ниндзя? Она здесь. Тыщ. Все. Он незаметно подвис. У него такой пульт управления у Крэнка. Вот. Крэнк. Датчики такие. Остался последний киндер. Киндер Джой. Давайте откроем его. Так, здесь шоколадка у нас. Потом такая палочка. Палочка. И что же у нас тут внутри? Вау, у нас какая-то штука интересная. Что это такое? Это какая-то лупа. Это такая лупа. Какая-то интересная. Или вот все тут космолеты такие разные. Вот такая у нас лупа получилась. Двойная. Вот так. И вот такая. Здесь еще идет линейка. Такая крутая лупа. Можно что-то измерять. Например, картинка. Вот, смотрим. А это усиливает еще сильнее. Вот. Это был обзор Тимура с Рустамом. Вот такой большой коллекции разных игрушек. Подписывайтесь на канал, лайкайте, комментируйте. До скорой встречи. Пока. Здесь в правом углу я выложу предыдущий выпуск про губку Боба. Хочешь посмотреть, кликайте. Прямо вот здесь.